Ивановичу Я прошу всех меня извинить, что я буду выступать с листа. 13 мая мне исполняется 93 года. Дорогие участники торжества, наши гости, Сегодня в день 71-й годовщины Великой Победы в Великой Отечественной войне мы ветераны, участники боевых действий, как и весь народ Украины, склоняем свои головы и отдаем дань глубокого уважения и признательности тем, кто в годы Великой Отечественной войны отдал свои жизни и лежат на высоких курганах, в одиноких и братских могилах. Вечная память и покой вам, наши дорогие друзья. Всякая война – это беды народа, разруха, уничтожение всего живого, того, что ты за долгие годы в боях за Украину, в Великой Отечественной войне, на полях оставили свои жизни миллионы наших солдат, сержантов, офицеров, генералов, насмерть, стоявших на рубежах нашей отчизны. Мы помним слезы наших матерей, помним радости первых салютов, помним шелест наших боевых знамен. Наших солдат сегодня живет не только в, бо... в обысках и негасимо в а не нашей победы. Он живет в наших сердцах, в благодатной памяти наших героев, к погибшим и живущим участникам боевых действий жителей Украины и всего украинского народа. Мы верили в свое правое дело и в первые дни начала Великой Отечественной войны заявили всему миру, кто с мечом придет к нам, тот от меча и погибнет. Враг будет разбит, победа будет за нами. 9 мая 1945 года Советская армия и его национальный народ одержали великую победу, освободив народы всего мира от коричневой чумы. И сегодня тем, кто пытается навязать народам мира Третью мировую войну, мы участники боевых действий, как и весь народ Украины напоминаем, о конечном результате и исходе Великой Отечественной войны. В эти дни мы, участники боевых действий, одеваем свои боевые награды, величественно предстаем перед всем миром, утверждая славу и значимость наших боевых заслуг. Мне пришлось принимать участие в различных боевых операциях. В составе 41-го гвардейского минометного полка знаменитых «Катюш» Карельский фронт, в 39-й гвардейской минометной бригаде Ленинградский фронт, Прибалтийский фронт. И когда зверевшие немецкие войска с раннего утра применили свою авиацию и танки, где наши войска не успели закрепиться, сплошное у него и вал обеих сторон. Завязались рукопашные бои в траншеях, наблюдательных пунктах, на огневых позициях, крики, стоны раненых, потери связи с передовыми наблюдательными пунктами, а значит и управление боя. Я в этот период был начальником разведки дивизиона 39-й бригады. И я хорошо знаю, что я находился в 100, 150 метров в соприкосновении с противником. Мы, фронтовики, знаем, чем все это заканчивается. В этом бою ранение и контузию получил и я. Сегодня мы, ветераны, участники боевых действий, Особенно обращаемся к нашей молодежи. Наши боевые дела и успехи остаются вам, нашим боевым наследием. Учитесь на наших ошибках, просчетах и успехах. Вы меня все, молодежь, часто видите у вас на празднике, выступления мои, на путствия. Все это я даю. Все это я преподношу от всех ветеранов Великой Отечественной войны. Берегите и помните имена прославленных солдат, сержантов, офицеров, генералов, маршалов Великой Отечественной войны. Это будет нам, ветеранам, Слух от вас, молодежи. Берегите мир!